bonjour. Мы продолжаем рассмотрение нашего текста. Это называется «Большое руководство к этапу пути к пробуждению». Donc, nous continuons l'étude de notre texte qui s'intitule le grand traité des étapes de la voie vers l'éveil. Из его трех частей или отрезков этого пути, то есть пути великой личности, пути общего со средней личностью и пути общего с малой личностью, мы сейчас все еще, какой год, пятый? Да. Пятый год еще рассматриваем отрезок пути, который является общим с малой личностью. Et donc, nous sommes des trois voies qui existent, celle qui est de la voie des personnalités d'envergure spirituelle supérieure, intermédiaire et initiale. Nous sommes toujours à l'étape qui est commune aux trois personnalités d'envergure, à savoir qui est commune à celle d'envergure spirituelle initiale, intermédiaire et supérieure. Et nous sommes toujours à cette première partie, bien que nous étudions ce texte, nous en sommes à la 5e année d'études. Из основные мысли, которые развиваются на этом отрезке пути, это понимание ценности данного положения, размышления о тех свободах и выгодах, и преимуществах, и благах, которыми наделено наше данное человеческое рождение. Размышление о том, что это положение не является постоянным, что может наступить смерть, причем в любой момент, и эта смерть отнимет наши эти возможности. Дальше это рассмотрение того, какие результаты вызревают из действий, которые мы совершаем, то есть какие положительные результаты могут обрестись благодаря нашим каким-то положительным действиям, и те результаты неприятные, которые могут развиться из наших отрицательных действий. И размышления о том, как спастись от этого, избавиться от неприятностей этих. Вот эти 4 основные мысли. В промежутке между мыслью о том, что все это не постоянно, мы можем потерять это, и тем, какие результаты у кармы бывают, идет размышление о вероятных образах или местах рождений. И среди этого мы сейчас остановились на наиболее вдохновляющих, что ли, местах ады. То есть о том, какие страдания вероятны при рождении в этом мире, в мире ада. Здесь мы смотрели большую часть горячих адов и остановились, кажется, на 7 из 8. 6 закончили. А да, сколько там кругов ада? 9, по-моему. Да, может быть, не помню. Donc, nous, quelles sont les réflexions les plus importantes
sur qu'il faut avoir lorsqu'on étudie cette partie de la voix. Donc, l'importance, il faut se rendre compte de l'importance, de la richesse de cette renaissance humaine que l'on a la chance d'avoir actuellement. La deuxième, c'est de réfléchir sur les libertés et les attributs et donc qui font dont on profite quand on a cette renaissance humaine. Le troisième, c'est la réflexion sur le fait que cet état que nous avons aujourd'hui, cette renaissance humaine, elle n'est pas éternelle. Elle peut s'arrêter à tout moment. Et la mort peut arriver à tout moment. Et cette mort, qu'est-ce qu'elle va faire? Elle va nous enlever toutes ces possibilités qui nous sont données par cette précieuse renaissance humaine. Et là, nous pourrons observer les résultats de nos actions positives et négatives qui vont avoir certaines connaissances. Et on va donc s'atteler à réfléchir sur comment est-ce qu'on peut éviter, comment est-ce qu'on peut se débarrasser des conséquences négatives de nos actions négatives. Et entre ces quatre pensées principales, on va aussi réfléchir au fait que tout est impermanent, à l'impermanence de tous les phénomènes, ainsi qu'aux résultats que l'on peut accumuler, aux résultats accumulés par le karma. Et nous en étions à cette étude des lieux possibles de renaissance après la mort. Et nous sommes arrêtés nous avons commencé l'étude des endroits les plus inspirants, si l'on peut dire. Nous sommes arrêtés à l'étude des enfers chauds et de ces 8 enfers dans lesquels on connaît d'immenses souffrances. Nous étions arrêtés au 6e des 8 enfers dits chauds, des enfers brûlants. Нет, мы закончили. У меня записано. Мы закончили Авичи, мы проходили. Остальное как очень жарко. Да, вот. 78 Угу. Дима? Поднимись, пожалуйста, к моей комнате. Там на этажерке, напротив. Лампу принеси, пожалуйста. Так, это лишь некоторые из 2 горячих ходов. Есть здесь и много других различных. Это мы проходили. Это было, да? Угу. Конкретно вы. Ну вот это о том, сколько времени мы здесь остановились. Вот. Описано согласно конкретному основному уровню. О том, сколько времени испытывают те страдания, сказано в послании к другу. Это текст Нагарджуны. Вот, как письмо, написанное Радже из династии Сатаваханов. В принципе, можно в какой-то мере даже считать, что Лавлив является комментарием на это письмо. Ну, либо же это письмо является конспектом к Лавливу. Итак, в этом тексте, цитата из этого текста. И все эти жестокие мучения претерпевают сотни миллионов лет с такой жизнью, не способны расстаться, не исчерпав все зло совершенных дел. Ну, тебе Лавлив, Спасибо. Или чего он сейчас Рождество? Тогда с этим как с Рождеством. Спасибо. 193 страница. Вот,
А какой Раджа вы сказали? Династия Сатаваханов. Его точное имя... У нас написано только что он Сатавахан был, а кто именно из них? Donc on reprend dans le texte, ainsi dans la lettre à un ami de Nagarjuna, on parle du temps que durent ces souffrances. Et il est écrit, ainsi ces souffrances totalement insoutenables peuvent-elles se perpétuer durant des centaines de millions d'années? Car tant que les fruits des méfaits ne sont pas épuisés, la vie dans les enfers ne connaît pas de fin. Et on peut dire en fait que cette lettre à un ami de Nagarjuna, il l'a écrite à un roi qui était un roi de la dynastie des Satavahanas. Et quelque part, cette lettre à un ami, c'est comme on pourrait le voir comme un résumé du Lamrim. Да. Согласно сказанному, страдания приходится терпеть до тех пор, пока не исчерпается потенция кармы, заставляющая их испытывать. А подробнее, тут опять вот эти точные вычисления, которые вызывают еще много сомнений. Подробнее, но тем не менее они дают представление какое-то. 50 человеческих лет равняются одним суткам в раю 4 великих царей, 4 Махарадж. Рай 4 Махарадж — это, наверное, самый близкий к нам из миров небожителей, настолько близкий, что его даже иногда обычно и не считают незащитным. Он находится даже не на вершине горы Сумеру по вертикальной уровне, а где-то на склонах. Так и говорится, что 4 Махарадж обитают на склонах горы Сумеру. Если, конечно, она сама эта гора существует. Итак, 50 человеческих лет равняются одним суткам в раю 4 великих царей. 30 таких суток, то есть это получается 50 на 30. 50, 30, 150? Чуть больше. Да. Составляют один месяц, то есть 1500 человеческих лет составляют месяц. 12 месяцев – это год. А 500 таких лет – это продолжительность жизни в раю 4 Махарадж. Ну, то есть, если у нас эта продолжительность жизни это 80-100, то там 500 их лет. Так, все это, 500 их лет, это одни сутки. 30 таких суток это один месяц. 12 таких месяцев один год. А 500 таких лет это продолжительность жизни в аду повторяющегося оживления. Это первый из 8. Я пока переведу. Là, on va arriver à... On reprend dans le texte avec un commentaire de la Matengon. Donc, comme il dit, on va revenir à des calculs assez compliqués sur les durées de vie dans les enfers. Donc, on peut bien sûr, ça peut susciter quelques doutes, ces calculs, mais je pense qu'il faut retirer de cela, c'est plutôt... ça nous donne une idée de ce que ça peut représenter, mais c'est pas, voilà, ces calculs, il faut les prendre comme cela. Donc dans le texte, en accord avec ce qui a été dit, on doit endurer les souffrances jusqu'à ce que le potentiel du karma qui les a projetés dans ce lieu s'épuise. Et plus précisément, 50 vies humaines équivalent à 24 heures de la vie dans le royaume des 4 grands rois, qui est le niveau le moins élevé du monde des désirs. Donc,
Le royaume, ce royaume des quatre grands rois, c'est le royaume des habitants des cieux qui est le plus proche de notre monde. Et si le mont Mérou existe, ce royaume ne se trouve pas au sommet du mont Mérou, mais se trouve sur les pentes du mont Mérou. Donc, 30 jours de cette sorte équivalent à un mois, 12 mois à un an, et 500 années de ce type équivaut à la durée d'une vie dans le royaume des quatre grands rois. Et tout cela équivaut à 24 heures, 30 journées équivalent à un mois, 12 mois de la sorte à un an, et 500 ans équivalent à la durée d'une vie dans l'enfer des tourments incessants. Ce qui nous donne... Так, на английском и французском после биллиона какое число? Триллион, нет? Вот у нас миллиард, потом триллион, да? На русском. Просто русский миллиард, это же по-английски это биллион. Биллион, а по-французски миллиард. Миллиард так остается. Да. Хорошо. Так, Потом? 1 триллион 620 тысяч миллиардов наших лет. Тогда 1 триллион 650... 620 миллиардов. Et donc, ça équivaut, tout ça, ça équivaut à 1 trillion 680 milliards d'années. Это продолжительность жизни в аду повторяющегося оживления. Et donc ça, c'est la durée d'une vie dans l'enfer des tourments incessants. Подобным образом 100, 200, 400, 800 и 1600 человеческих лет равняются, соответственно, одним суткам раев от 33 до свободных превращать других. То есть это в раю 33 одни сутки это 100 человеческих лет. В раю Тушита, вот откуда нам приходят Будды, где Будда Майтрея сейчас находится, где у нас учитель Цукапа в одном из своих проявлений находится. Там одни сутки равняются 200 нашим годам. Дальше это у нас зона свободная от войн. Там одни сутки это 400 лет у нас. Сколько? 400? 400. Далее это как бы мир, можно назвать его любители чужих перевоплощений, превращать других. Щенчу Гава. Там одни сутки равняются 800 нашим годам. И вот, собственно, вот этот рай, способных превращать других, Камадева там обитает, товарищ Камадева наш. Как? Камадева. Он же Мара. Это, наверное, самая высшая точка в нашем мире страстей. Дальше более тонкие миры пойдут. И вот там одни сутки это 1600 человеческих лет. Неудивительно, что с нашей точки зрения они кажутся вечными. Там очень боги. 1000, да? 1600 наших лет. То есть там идет прогрессия в 2 раза. Подождите, у нас мир без войн, мир... Сначала, как ее, 33, потом Тушита, потом без войн, потом любители перевоплощений, а потом способные перевоплощения. Или обладающие властью над чужими перевоплощениями. Да? Может быть, правильнее. Okay.
donc, de la même façon, on reprend dans le texte avec un commentaire, de la même façon, 100, 200, 400, 800 et 1600 années humaines équivalent à une journée complète des royaumes, des différents royaumes du monde des désirs. Donc, ça peut aller du royaume des 33 jusqu'au royaume capable de transformer les autres. Et la durée de vie dans ces royaumes atteint respectivement 1000, 2000, 4000, 8000 et 16 000 années des dieux. 16 тысяч. Нет, 1600. А почему здесь 16? А потому что там нолик лишний. 800 же. То есть 100 умножим на 2 200, умножим на 2 400, умножим на 2 800, умножим на 2 1600. Okay. Donc, ici, quels sont dans le royaume des 33, on va vérifier dans l'original parce qu'il semble qu'il y ait des zéros de trop ou pas assez, mais bon, on est dans de telles dimensions. Donc, dans le royaume des 33, 24 heures d'une vie humaine. Ну, не знаю, как можно было бы перевести 16 тысяч. Тут, хотя необычным способом записано, но тут написано 1006 сотен. 1006 сотен это 1600. Ну да. И по-любому там идет же прогрессия в 2 раза увеличивания. То есть 200, 400, 800, 1600. Donc, il y a juste un problème de traduction. Donc, la Matengo a vérifié dans l'original. Donc, dans le royaume des 33, l'équivalent d'un jour de notre vie humaine équivaut à 100 ans enfin, non, un jour de la vie dans le royaume des 33 équivaut à 100 années de notre vie humaine. Dans le monde de Tushita, dans lequel se trouve une des émanations de Bouddha, dans lequel se trouve le Bouddha Maitreya, ainsi qu'une des émanations de notre maître Tsongkhapa. Donc là, 24 heures de leur vie, l'équivalent de 24 heures de leur vie, équivaut à 200 de nos années. Dans le monde sans guerre, l'équivalent d'un jour équivaut à 400 années de notre vie. Dans le monde qui est capable, dans le royaume où on est capable de ressentir les transformations des autres et de les aimer, donc là, un jour correspond à 800 années de notre vie, et dans le royaume capable de transformer les autres, où habite Kamadeva, Mara, ici, une journée équivaut à 1600 années de nos vies dans le royaume des humains. Сколько их лет там проведут? А вот следующее. 16 тысяч. Продолжительность жизни в этих раях достигает, соответственно, 1000 тамошних лет. Это мир 33. 2000 тамошних лет. Когда один день это наши 200 лет. Один день, ихний один день, это получается 200 лет наших. У нас. Да. А они живут 2000 таких лет. Ну понятно. Ну, это мы уже про Тушиту говорим. Соответственно, и мир свободный от войн, там один день это 400 наших лет, а они живут своих 4000 лет. Дальше это у нас мир любителей перевоплощений, они живут 8000 лет. Ну, тут как бы такая же прогрессия. И в мире как
способных превращать других, ну или обладающих властью над чужими перевоплощениями, они там живут уже 16 тысяч своих лет. Вот это, видимо, число там, где записано. Et donc, là, si l'on repart donc, autant 24 heures, par exemple, dans le royaume des 33, 24 heures de la vie dans le royaume des 33 équivaut à 100 ans de nos vies humaines, et la durée de vie dans le royaume des 33 est de ces années qui équivalent à 100 ans de notre vie humaine. Donc dans le royaume de Tushita, la durée de leur vie est de 2000 ans, 2000 ans composés d'autant de séjours qui équivalent à 200 ans de nos années dans ce monde-ci. Et après, la progression est la suivante. Donc, dans le royaume sans guerre, la durée de leur vie équivaut à 4000 de ces années de Dieu. Dans le royaume de ceux qui aiment les émanations des autres, donc la durée de leur vie équivaut à 8000 de ces années de Dieu. Et dans le royaume des êtres capables de transformer les autres, eh bien là, la durée de leur vie atteint 16 000 années de Dieu. Таким образом, дальше. Эти сроки жизни небожителей составляют одни сутки, соответствующие одни сутки адов, от чернолинейного до жаркого, где проживает от 1000 до 16 тысяч соответственных им лет. Ну, так получается, что в аду черных линий продолжительность жизни получается 12 триллиардов 960 триллионов лет. Подождите, 12 триллиардов 960 триллионов. Угу. Дальше в этих септиллионах этих я уже запутаюсь, потому что не буду считать даже пытаться. Ну, думаю, хватит, и так понятно. Как называется, сколько там людей? Et donc, on reprend dans le texte, ces durées de vie représentent un jour dans les enfers, que ce soit celui des lignes noires jusqu'à celui de la chaleur, où les êtres passent suivant les cas de 1000 à 16 000 années. Et donc, par exemple, dans l'enfer des lignes noires, le Matengon a calculé, ça fait que la durée de vie dans l'enfer des lignes noires équivaut à 12 trilliards 960 trillions de nos années. Эти вычисления, видимо, почерпнуты из Абхидхарма Коши Васудхантха. На нее идет дальше ссылка, цитируется, как сказано в сокровищнице. Это имеется в виду Абхидхарма Коша Васудхантха. А там в стихах сказано, 50 человеческих лет – это сутки низшего рая богов сферы желаний. У высших раев обе, то есть сутки и продолжительность лет, умножаются вдвое. А продолжительность жизни суток, да, сутки и продолжительность жизни. Ну так получается. Эти 100, эти 200, эти. Et donc, ainsi qu'il est écrit on reprend dans le texte, dans le trésor de connaissances, 50 années pour un humain représentent une journée pour les dieux inférieurs du royaume du désir, et c'est le double pour les dieux supérieurs. И далее. Одни сутки адов повторяющегося оживления и других из 6 соответственно равняются сроку жизни богов сферы желаний. Поэтому срок жизни в этих адах по числам такой же, как у богов сферы желаний, срок жизни. В очень жарком аду половина, а в аду непрерывного мучения целая промежуточная кальпа.
половина, то есть вот это как бы. Mhm. Et plus loin, dans le même texte, il est écrit « En ce qui concerne les 6 enfers, en partant de l'enfer de reviviscence, une journée équivaut à la durée de vie d'un dieu du monde du désir. Pareillement, leurs durées de vie respectives correspondent à celles des dieux du monde du désir. Et l'enfer de la chaleur extrême correspond à la moitié d'un kalpa intermédiaire, et l'enfer des tourments incessants correspond à un kalpa intermédiaire. Ну, вот тут переводчик тоже пытался посчитать. И вот в чернолинейном аду у него получилось 1164 умножить на 10 в 13 степени. 13 степени. 13. Ну, тоже где-то там. Ребенок. А почему у него 360-то? 30 умножить на 360. Я даже нужно сначала на 12 умножать. Потом. Ну ладно. Это потому что на дни умножено. Да, он не умножен. Ну да, он сразу на 12 умножает. Ой, на 12. Он почему-то. Не на месяц умножал, а на дни сразу. Там день. Ну да. Угу. Ну ладно. Ага, и дальше. В конкретных основах уровней также говорится. Ну да, говорится также. Это описание основных вот этих горячих адов. Соседние ады. Каждый из тех 8 адов имеет по 4 стены и 4 ворот. А снаружи их еще окружают железные ограды, которые... железная ограда, это дословный перевод, видимо, слово «тягри». Скорее всего, тибетское слово «тягри» это также калька с санскритского. Любую окружающую стену называют железной оградой. То есть, например, Великая Китайская стена, дословно перевести, если на русский, называется Великая железная ограда. Там железа не так уж много. То есть железная стена, железная ограда не имеется в виду, что она состоит из ферм. Это просто название стены какой-то. Может быть, городская стена, крепостная стена, все это будет железная. Называться железной стеной, но это не обязательно железно. Да, зачитаю. 4 ворот, у каждого ворот по 4 остальных ада. Окружает железная ограда, которая тоже имеет по 4 ворот, у каждых ворот по 4 остальных ада, существ. То есть это один огненная яма, второе это гнилотрупье, болото или болото испражнений, воняющее подобно трупу. Третье это дорога бритов и подобное. И четвертое это река без брода. Et donc, maintenant, on va reprendre la description des enfers. Donc, on passe aux enfers périphériques. Et chacun de ces 8 enfers que nous avons décrits précédemment ont 4 murs et 4 portes. Et ils sont entourés de barrières métalliques qui ont également 4 portes. Donc ici, la Matengon disait qu'on parle de barrières métalliques, mais néanmoins, il faut comprendre que cet adjectif était utilisé pour tout mur, qu'il soit métallique ou pas. C'est simplement quelque chose qu'on retrouve, par exemple, aussi dans la Grande Muraille de Chine. On utilisait cet adjectif qui signifie métallique, mais ça ne signifie pas que ce soit en métal. Et donc, derrière chacune de ces portes, il y a un enfer périphérique. Le premier de ces enfers est l'enfer des braises ardentes.
Le deuxième est l'enfer des marécages putrides, encore appelé le marécage des sels sentant comme des cadavres. Le troisième est la plaine des rasoirs, l'enfer de la plaine des rasoirs. Et le quatrième est l'enfer de la rivière Sangué. Ага. Первое, это у нас огненная яма. В этой яме огненные угли, доходящие до колен. Как только существа, идущие искать жилище, ставят в них ногу, вся кожа, мясо и кровь разрушаются. А когда вытаскивают, опять восстанавливаются. Donc, на воздухе у них очень быстро нарастает плоть. Но стоять они долго не могут, потому что другая нога очень сильно болит. Они как бы опускают вот эту как бы, выздоровевшую ногу, но выдергивают ту, но и это постоянный процесс повторяется. Donc, dans l'enfer des braises ardentes, la description est la suivante. Dans cette fosse des braises ardentes, des braises ardentes montent jusqu'aux genoux. Dès que les êtres qui sont à la recherche d'une maison y mettent le pied, toute la peau, la chair et le sang sont brûlés, et quand ils sortent leurs jambes des braises, ils se reforment. En fait, ce qu'il faut, c'est la peau, la chair, le sang se régénèrent extrêmement vite, mais comme l'autre jambe des êtres qui se trouvent dans les braises ardentes, ça leur fait tellement mal, donc ils ressoulèvent l'autre jambe et ils sont obligés d'enfoncer dans les braises ardentes la jambe dont toutes les chairs et la peau et le sang viennent de se régénérer, et ils sont obligés de faire ces mouvements de manière incessante. Второе, это у нас болото. К той яме, к этой огненной яме, прилегают болота испражнений, воняющие подобно трупу. Существа, ищущие пристанище, желая перейти это болото, падают и погружаются в него по горло. В этом болоте обитают так называемые остроносые черви. Они просверливают кожу, плоть, жилы до кости и, достигнув вкусного мозга, роются в нем. Donc, cet enfer est voisin de l'enfer du marécage des sels sentant comme des cadavres à l'odeur putride. Les êtres, y cherchant un endroit où s'arrêter et essayant de traverser ce marécage, tombent et s'y enfoncent jusqu'au cou. Dans ce marécage habitent des vers au nez pointu. Ils transpercent la peau, la chair, les nerfs jusqu'à l'os, et une fois qu'ils ont atteint la moelle, ils y fourragent. Третье. К болоту прилегает дорога полная бритв. Как только существа, идя через нее в поисках жилища, ставят ногу, отрезается вся кожа и мясо с кровью. А когда поднимают, опять отрастает. К этой дороге, к ней, прилегает лес деревьев с листьями мечами. Когда ищущие пристанище входят в него и устраиваются в тени деревьев, с них сыплются мечи и отсекают их главные второстепенные члены. Когда существа падают, прибегают темно-красные собаки, хватают их сзади и едят. К этому лесу прилегают рощи железных деревьев Шалмали. Ищущие жилище существа приходят туда, и их заставляют лезть на эти деревья. Когда они лезут, острия шипов направляются вниз, а когда слезают, поднимаются вверх. Эти шипы протыкают, рассекают их главные второстепенные члены. Там обитают так называемые железноклювые вороны. Они садятся на плечи или голову и выклевывают глаза. Поскольку эти три места похожи по нанесению повреждений оружием, то считаются одним адом. Donc, l'enfer des marécages que l'on vient de décrire, on reprend dans le texte, est voisin de... Donc là, il y a trois types d'enfer. De la voie pleine de rasoirs. Dès que les êtres, à la recherche d'un refuge, y posent le pied, les rasoirs leur coupent la peau, la chair, avec le sang. Et lorsqu'ils lèvent le pied, tout se reforme.
À côté de cette voie est bordée, B, par la forêt des arbres aux feuilles lames. Lorsque les êtres à la recherche d'un abri y entrent et s'installent à l'ombre des arbres, les lames tombent de leurs branches, les transpercent, coupent leurs membres principaux et secondaires. Et lorsque les êtres tombent, des chiens rouges foncés les attrapent par derrière et les mangent. À côté de cette forêt se trouve le bois des arbres de métal Shalmali. Lorsque les êtres cherchant refuge entrent dans ce bois, on les y oblige à grimper aux arbres, et lorsqu'ils le font, les pics se dressent, qui sont sur le tronc de l'arbre, se dressent vers le bas, et lorsqu'ils descendent, elles se dressent vers le haut. Ces pics transpercent leurs membres primaires et secondaires. Dans ce bois habitent des corbeaux au bec d'acier, qui se posent sur leurs épaules ou leurs têtes et leur percent les yeux. Comme ces trois lieux présentent des similitudes dans la manière dont les êtres reçoivent des coups d'armes, on les considère comme formant un seul enfer. Чадорим, кактусы называют шалмали, вот этими деревьями. Et le maître Chado Rinpoche, il les appelle des cactus, ces arbres du bois de Shalmali. Мы обычно, когда видим маленький кактусик, делаем какую-то умильную гримаску, какой он маленький, симпатичненький, весь такой аккуратненький. А когда Римуч что-то потом показывает, что ему это очень не нравится, эта штука. Et souvent, quand on voit des petits cactus, on trouve qu'ils sont tout mignons. Et alors que lui, quand il les voit, il fait tout de suite une grimace en les voyant parce que ça ne lui plaît pas du tout et ça lui rappelle ce bois. Так, четвертое. Это мимо Шалмали протекает так называемая река без брода, наполненная кипящей едкой жидкостью. Существа, ищущие жилище, падают в нее, варятся, перемещаясь то вверх, то вниз, подобно горошинам и тому подобному, брошенным в наполненный водой котел, подогреваемый сильным огнем. На обоих берегах реки сидят существа с палками, крюками и сетями в руках. Они не дают вылезти из реки. А когда наконец вытаскивают несчастных крюками или сетями, то кладут их на спину на большой раскаленной площадке и спрашивают, чего хотите? Те отвечают, мы ничего не знаем и не видим, но мы голодны и испытываем жажду. Тогда им в рот кладут раскаленный пылающий кусок железа и вливают кипящие меди. Все это тоже изложено согласно коренным основам уровней. Там говорится, что в соседних и прочих ходах продолжительность жизни не определена. Но в общем страдание от тех предметов испытывают до тех пор, пока не истощится потенция кармы, навлекающая эти мучительные переживания. Donc, le quatrième enfer, l'enfer de la rivière Sangay, se trouve à côté de Shalmali. Et cette rivière est remplie de liquides acides et bouillants. Les êtres, à la recherche d'un abri, y tombent, y cuisent en montant et descendant, semblables à des petits pois jetés dans un chaudron d'eau bouillante posé sur un grand feu. Sur les deux rives de la rivière se tiennent des êtres armés de gourdins, de crochets et de filets. Ils ne les laissent pas monter sur le bord, et lorsqu'ils les attrapent à l'aide de crochets ou de filets, ils les posent sur le dos sur une grande plaque incandescente et leur demandent « Que voulez-vous » Ces derniers répondent « Nous ne savons rien, nous ne voyons rien, mais nous sommes affamés et assoiffés. » Alors on leur met dans la bouche un morceau de fer incandescent et on y coule du cuivre en fusion. Tout cela est exposé en accord avec la terre des pratiquants du yoga. On y écrit que dans les enfers voisins, la durée de vie est indéterminée. Mais en fait, les souffrances résultant des coups portés par ces armes sont ressenties tant que le potentiel du karma entraînant ces supplices ne s'est pas épuisé.
Здесь же описаны как бы причины. Для рождения в яме, рождение в яме образуется в силу несоблюдения дисциплин, без алаберности. Без алаберности. Несоблюдение правил, принятых на себя каких-то обязательств. Рождение в болоте испражняющем, воняющем, происходит из-за неправедных образов обретения средств к существованию. Ну, например, если монах начинает выклянчивать деньги, намекает людям о том, что вот неплохо было бы, чтобы вы мне вот так дали вот то-то и то-то. А вот у меня вот ботинок прохудился, вот смотрите. Вот. Либо же вымогательство. Когда создаются условия, когда человек вынужден дать тебе каких-то денег или вещей, или еще что-то, еды, или против своего, то есть изначально он не хотел этого, а ты осознанно создаешь условия так, что он не может тебе отказать. Это обретение, неправильное обретение средств к существованию. Вот, и результат у него вот это бороться. Дорога – это результат, если мы разрушаем места, где люди могут собираться и как-то внутренне развиваться. Деревья, эти листья мечи – это результат от когда мы причиняем вред людям, ну или существам, которые какой-то внутренний покой нашли, то есть еще не стали, может быть, Буддами, но человек, который более-менее нашел в себе покой какой-то, он живет в этом, а мы причиняем ему вред так, что выводим его из этого состояния покоя, как бы, вырываем. Так, Шаумали, получается, это результат, ну, тут говорится, это результат сексуальных извращений. Шаумали это какой? Это там, где деревья с острыми шипами. Там существа бегут от собак, пытаются забраться на деревья, и в это время у деревьев шипы опускаются вниз. Шипы, они как лезвие получается. Пока существа забираются наверх, их режет, колет, они забираются наверх, вроде думают, что спаслись, собаки куда-то уходят, и тут пролетают вот эти вороны с железными клювами. Существа пытаются тут же спуститься вниз, но шипы поворачиваются вверх и встречают их дальше. И бедные вверх не ползают. Так. А четвертый ад, вот эта река без брода, это результат любви к рыбалке. Вот то, что с рыбами делают, вот это и получается. С рыбой же тоже так поступают. Она живет себе там вроде бы, ее крюками, сетями
потом на железные горячие раскаленные какие-то угли кидают, в рот чего-то им суют, там выжигают снаружи, выжигают изнутри. И все это ради удовольствия. А через огонь? М? Когда по огню идти? А это первая была. Да. Несоблюдение принятых на себя дисциплин. Мгм. Когда мы обязуемся что-то, ну, как бы решаем, что, ну, предположим, обещаем учителю, что мы будем делать так-то и так-то, мы будем прилагать усилия к тому, чтобы уменьшить свой гнев, например, раздражительность, но при этом мы не прилагаем никаких усилий, хотя бы мизерных. Это нарушение принятой дисциплины. Donc maintenant, on va voir quelles sont les raisons pour lesquelles on atterrit dans dans un de ces enfers. Donc si l'on atterrit dans l'enfer des braises ardentes et dans cette fosse, les raisons sont les suivantes. C'est pour non-respect de la discipline ou non-respect des engagements que l'on a pu prendre ou non-respect des promesses que l'on a pu faire. Par exemple, si l'on dit que l'on va essayer de travailler sur sa colère, réduire sa colère, et qu'en fait, malgré les promesses faites, on ne fait absolument aucun effort pour travailler sa colère. L'enfer des marécages putrides, donc ça c'est le résultat, la raison pour laquelle on peut atterrir dans cet enfer, c'est lorsque l'on a utilisé de mauvais moyens pour gagner sa vie. Par exemple, si un moine quémande, ou bien encore si on a recours au chantage pour pouvoir obtenir des moyens de subsistance, ou bien encore lorsque on crée des conditions qui feront qu'une personne nommée sera obligée de nous remettre des biens matériels. Après, la voie pleine de rasoirs, on atterrit là lorsque l'on aura, si l'on détruit des lieux où des personnes se rassemblent et que c'est le but de ces lieux sont de permettre le développement intérieur des êtres. Les arbres aux feuilles lames, donc là, on atterrit là lorsque l'on a fait mal à des personnes qui avaient atteint, ou des êtres qui avaient atteint une sorte de paix intérieure. Et lorsqu'on les sort de cette paix intérieure qu'ils avaient atteinte. Ici, par paix intérieure, on ne parle pas forcément d'avoir atteint l'éveil, mais d'avoir atteint une certaine forme de quiétude ou de sérénité. Après, on atterrit dans le monde des bois des arbres de métal, Shalmali, c'est le résultat d'une inconduite sexuelle. Et le quatrième, qui est l'enfer de la rivière Sangay, on atterrit là lorsque on s'est adonné à la pêche. Et on retrouve un petit peu dans cette description ce que vit un poisson lorsqu'il est pêché, entre les filets, les crochets et la manière dont après on va le faire cuire ou l'utiliser. От повторяющихся рождений, да? Первое, да? Из больших родов. Там существа постоянно убивают друг друга, и они опять оживают. Да. Причина рождения там, когда мы движимые гневом, ненавистью, совершаем какие-то поступки,
уничтожаем кого-то, опять же, ненавистью, убиваем людей, это создает причины рождения в мире повторяющихся рождений. Ощущения, которые возникают при смерти, во-первых, очень много боли, еще когда человек жив, перед тем, пока он еще человек, он испытывает много боли, и когда вот именно вызрело, как бы, пока он еще жив, есть возможности как-то все исправить, ну, хоть частично исправить, ладно. Но вот когда все складывается так, что уже не исправить, то есть он уже направляется, он еще здесь, но уже направляется в мир этих повторяющихся рождений, у него возникает ощущение, что тело замерзло, оледенело, и он очень хочет найти тепло. Вот это стремление к жару, к теплу, плюс заложенное в нем его действиями предыдущими, как бы, причина приятия этого места, создания этого места, они соединяются. Он же искал тепла, вот он идет, попадает в этот жар, в это тепло. Промежуточное состояние между смертью и следующим рождением для него проходит как сон, очень быстро. И так же, как мы, просыпаясь, очень быстро вдруг оказываемся в реальном мире, как бы, он просыпается просто уже в этом аду. И следующие ады, в принципе, вот эти ощущения похожи. Вот эти все 8, да? Где погреться. Существо. Pour ce qui est des enfers qu'on avait vus précédemment, les grands enfers des êtres vivants, dans lesquels on en a 8. Donc, le premier, c'était l'enfer de reviviscence. Et si vous vous souvenez, c'est là que les êtres se blessent et se mutilent de manière constante, et puis ils se relèvent et recommencent à se battre. Donc là, la raison pour laquelle on peut arriver dans cet enfer de reviviscence, c'est lorsque l'on a, sous l'emprise de la colère et de la haine, on a pu rabaisser, on a pu tuer des gens, on a pu leur faire du mal. Et au moment de la mort, les personnes ressentent une douleur très forte. Et tant qu'elles sont encore en vie, tant que la mort n'est pas encore complètement là, ils peuvent encore réparer partiellement toutes ces fautes qu'ils ont commises. Par contre, lorsqu'ils sont déjà en chemin vers le monde, le monde de l'enfer de reviviscence, ils ont la sensation que leur corps est complètement gelé. Et donc, ils ont un besoin, ils recherchent, et ils ont besoin de chaleur, et en plus, donc cette envie de chercher de la chaleur est ajoutée avec tout ce qu'ils portent, résultat des actions de leur vie précédente, font qu'ils arrivent dans ce monde. Et pour eux, l'état intermédiaire passe extrêmement rapidement, et ils se réveillent comme on peut se réveiller le matin, ils se réveillent dans cet enfer. Et en fait, c'est assez similaire à ce que vivent les êtres qui atterrissent dans les autres cet enfer, des grands enfers des êtres vivants, c'est-à-dire qu'ils auront toujours ils seront toujours à la recherche de la chaleur. Действия, которые могут стать причинами рождения в мире черных линий, то есть в этом мире стражники ада хладнокровно наносят на тела черные линии с помощью различных линеек, угольников и так далее, и по этим линиям отрезают, разрубают тело на части. Итак, действия, которые могут стать причинами рождения там, это всего лишь даже не само действие, а
ярости, гнев, да, или ненависть. Шайтан — это больше ненависть, да. Ненависть по отношению к 3 драгоценностям, ненависть по отношению к отцу, матери, к шравакам, пратикабуддам, либо же заставление кого-либо совершать действия, которые он не должен совершать. Принуждение к каким-то действиям. Опять же, ложь, пустая болтовня, лицемерие. Donc, pour ce qui est de l'enfer des lignes noires, donc si vous vous souvenez, dans l'enfer des lignes noires, il y a les gardiens de ces enfers qui marquent le corps des êtres qui renaissent de différentes lignes noires qui ont différentes formes, et après, il les découpe à l'aide de différentes armes et leur inflige de terribles souffrances. Donc, quelles sont les actions qui peuvent avoir comme résultat une renaissance dans cet enfer des lignes noires? C'est tout d'abord la haine envers les 3 joyaux, la haine envers le père, la mère, les Shravakas, les Pratyekabuddhas, ou bien encore le fait d'avoir obligé des personnes à faire ce qu'ils ne devaient pas faire, ou encore c'est le résultat de mensonges, d'hypocrisie ou de commérage, de paroles creuses. Обидеться на родителей – это очень плохо, но в данном случае имеется в виду не просто вот это как бы обида, недовольство, а ненависть, когда мы желаем зла. Et là, bien sûr, on peut être fâché contre ses parents, et ça, c'est quelque chose qui n'est pas, c'est pas bien, mais ça n'a rien à voir avec cette haine que l'on peut ressentir et dont il est question ici. Следующий ряд — это у нас сжимающие какие-то, сжимающие горы. Да. То есть, когда существа попадают между 2 горами, которые имеют форму голов быков, козлов, баранов и так далее. Причинами рождения здесь могут стать любовь или это, ну да, наверное, пристрастие к убийству быков, козлов, баранов и охота на диких животных. Это становится причиной рождения того, что нас раздавливают горы, имеющие форму головы тех существ, которых нам нравилось убивать. Ну и многие злодеяния, совершенные телом. То есть, когда кого-то избивают, крадут и так далее. Что-то. Donc, en ce qui concerne les raisons pour lesquelles on peut avoir une renaissance dans l'enfer de l'écrasement ou de la destruction en masse, si vous vous souvenez, c'est lorsqu'on a ces montagnes métalliques qui écrasent la foule qui se retrouve entre ces montagnes, et que les montagnes peuvent avoir soit des têtes de chèvres ou de moutons ou de chevaux, enfin de toutes sortes d'animaux. Donc les raisons pour lesquelles on atterrit dans cet enfer, c'est le fait d'avoir aimé tuer des animaux, que ce soit des bœufs, des moutons, ou bien d'avoir aimé la chasse. Et c'est là que les montagnes vont avoir la forme de la tête des animaux que l'on a aimé tuer pendant la vie. Et c'est aussi le résultat de mauvaises actions que l'on a pu faire à l'aide de son corps, c'est-à-dire soit d'avoir battu des gens, de leur avoir donné des coups ou de les avoir volés.
Но избиение, оно создает какие-то причины, которые в будущем могут развиться, могут не развиться. Как бы если человек себя защищает... и А нет, это значит, нет, совершенно другое. Самозащита и умышленное нанесение каких-то увечий ради этих увечий совершенно разные вещи. Самозащита, естественно, это право. В отличие от закона, по закону зачастую самозащита также преследуется. Закон – это другое дело. Мы с ним не очень связаны, но стараемся соблюдать. Я не услышала вопрос. Нанесение увечий, то есть удары, нанесенные тому, кто сам на тебя нападает. И в этом случае не будет. Bien sûr, ici, on ne parle pas de défense. Si quelqu'un nous attaque et que l'on porte des coups parce qu'on doit se défendre, ça n'entre pas en compte. Следующий ад – это ад стенаний. Так, причин, действия, которые могут стать причинами рождения здесь. Это пристрастие к убийству других и питью их крови. То есть, когда убивают, и тут же начинают пить кровь прямо тут. И обвешивание на базаре. На базаре? Ну, вот это обвешивание. Когда умышленно там вот эти килограммы увеличивают, уменьшают или еще что-то делают. Чем продавцы часто грешат, так сказать. Donc ici, l'enfer des hurlements. Donc, si vous vous souvenez, ça c'était à peine les êtres qui cherchent les maisons les y trouvaient, et puis les maisons métalliques s'enflammaient et les brûlaient. Donc, le résultat des actions qui nous font arriver dans cet enfer-là, c'est le fait d'avoir aimé tuer des gens et boire leur sang, et également le fait de tromper les personnes, par exemple au marché ou dans les magasins, lorsque l'on trompe l'acheteur sur le poids de la marchandise. Так, рождение в аду громких стенаний. Здесь это ложные взгляды, алчность, как бы большая алчность, сильная алчность, и тоже сказать-то, усиленное, что ли, лицемерие. Большое лицемерие. Ложные взгляды, тут получается, что считать, что добродетельные или недобродетельные поступки – это всего лишь название. Я могу творить то или другое, либо же думать, что да, добродетель, недобродетель есть, но я вне этого. То есть я могу совершать какие-то поступки, и они не принесут мне отрицательных результатов. Опять же, считать, что человек не может измениться к лучшему, считать, что трех драгоценностей не существует, или вообще не бывает какого-то воздаяния или созревания кармы после того, как мы согласились с этим. И тому подобные вещи. Alors les
qui nous mènent dans l'enfer des grands hurlements où tout est similaire, mais sauf que les maisons sont doubles et donc ça amène une intensification de la chaleur. Donc ici, c'est le résultat de vues erronées. Vues erronées dans le sens où, par exemple, on estime que oui, il y a des bonnes ou des mauvaises actions, mais que nous, on est au-dessus de cela, que nos actions, elles, n'entreront pas en ligne de compte. Ou bien encore, lorsque l'on estime que les trois joyaux n'existent pas ou que le karma lui-même n'existe pas, surtout si à un moment donné on a reconnu l'existence de la loi du karma et puis après on a changé d'avis. Après, c'est aussi le résultat d'avoir été empli d'un immense orgueil ou d'être extrêmement obséquieux. Ça aussi, ça peut nous amener dans cet enfer des grands hurlements. Причинами рождения зла следующим, аду горячим, могут стать причинение зла, когда мы несем зло шраманам, брахманам. Это имеется в виду люди, которые идут путем праведника, что ли. Они зачастую приравниваются к родителям. То есть причинение зла шаманам, брахманам, родителям и многим существам. Alors, les raisons pour atterrir dans l'enfer suivant qui est l'enfer de chaleur, donc c'est le fait d'avoir fait du mal aux shramans, aux brahmanes, aux parents et à tout autre être qui emprunte une voie qui est juste. Это два ада, горячих ада, как... Он просто называется горячий, а так они все горячие. Просто нет другого, да, как вы это объяснили, просто горячие и все. Там они просто горят, и снаружи не совсем понятно, что это существа. Просто потому, что они кричат, из этого можно судить, что вот эти языки пламени, это там внутри существо есть. Следующий ад называется очень горячий. Вождение в этом очень горячем аду может стать результатом того, что убиваются объекты почитания, те, кого можно почитать, то есть какие-то шаманы, то есть те люди, которые совершают, занимаются добродетелями, это опять же родители, либо же, если мы убьем своего гуру. Donc, après, une renaissance dans l'enfer de chaleur extrême peut être le résultat d'actions suivantes comme celle de tuer les êtres que l'on doit respecter, à savoir les parents, les shramans ou bien même son gourou, son maître. Причиной рождения в аду авичи может стать, если мы называем дхармой то, что не является дхармой. То есть называем тем, что развивает наш ум. Точнее, то, что не развивает наш ум, мы говорим, что это то, что развивает ум. И наоборот, если мы что-то, что развивает наш ум, то есть являющийся дхармой, называем не дхармой. То, что дхарма, не дхарма, а дхарма. Не дхарма, а и в ту и другую сторону. Опять же, если мы испытываем ненависть к каким-то священным высшим личностям, так скажем, его стечь туда ладно. Если мы, опять же, учим о том, что нет никакого вызревания результатов кармы, что нет никакой кармы, что все это ложь, и тем самым мы создаем причины рождения в аду авичи.
Donc, et les raisons pour lesquelles on peut avoir une renaissance dans l'enfer, des tourments incessants ou avicii. Donc là, une des raisons peut être le fait d'appeler dharma ce qui ne l'est pas, c'est-à-dire qu'estimer que ce qui développe notre esprit, en fait, ne le développe pas, alors que, et dans le sens inverse, c'est le fait d'estimer que ce qui ne développe pas notre esprit ou qui n'est pas du dharma, en fait, en serait. Après, c'est le résultat du fait d'éprouver de la haine pour des êtres comme Sa Sainteté le Dalai Lama, qui sont d'envergure spirituelle supérieure, ou bien encore d'estimer que le karma, que la loi du karma est un mensonge. Так, на этом пока оставим описание адов. Donc pour l'instant, on va s'arrêter là dans la description des enfers. Вернемся опять немного к тому, как их избежать. Et on va revenir un petit peu à la manière dont on peut les éviter. Сейчас. Мы, кажется, остановились на ритуале принятия обетов Бодхисаттвы. Donc, nous reprenons en fait ce que nous étudions, le fait d'engendrer la bodhicitta et la prise de refuge, et nous nous étions arrêtés à l'engendrement de l'esprit d'éveil. Так, мы разобрали, как каким образом он состоит из 7 частей. Donc, on avait vu la manière dont le rituel en 7 parties. Первая часть это так же, как для того, чтобы получить какой-то результат в виде урожая с нового поля, мы должны подготовить это поле. Если оно захламлено пнями, камнями, ржавыми тракторами или еще чем-то в этом духе, нам сначала нужно очистить это поле от того, что мешает. Также и с нашим умом. Прежде чем приступить к процессу возделывания, нам нужно убрать то, что мешает работе, то, из-за чего мы не сможем должным образом засеять наш ум. То есть это негативная карма. Поэтому первое, что мы делаем, это очищение от негативной кармы. Для этого произносится, осмысленно произносятся эти первые 2 строки. И говорим: я обращаюсь к прибежищу в 3 драгоценностях и исповедуюсь в каждом из всех совершенных поступков. Если осмысленно совершать это действие, наделив его 4 силами, 4 силы – это сила опоры, в данном случае мы опираемся на 3 драгоценности. Сила раскаяния, мы должны испытывать раскаяние во всех злодеяниях, которые мы совершили в прошлом. Признать их и почувствовать, насколько они нам противны. Произнося эти слова, то есть развивая бодхичитту, заботу о других существах, мы совершаем добродетель, который является совершает противовес этой дурной карме. Это сила противодействия. И по Писанию мы даем себе зарок
совершать, то есть о том, что в будущем мы никогда больше не будем совершать такие действия. Это сила несовершения воли. Таким образом, 4 силы могут присутствовать даже в этих 2 строчках. Donc on reprend. Donc enfin, lorsque l'on veut atteindre des résultats, c'est un petit peu la même chose que lorsqu'on veut semer un champ. Avant de faire le semis, si on veut obtenir une bonne récolte, il faut tout d'abord préparer ce champ. Il faut le nettoyer. Il faut le nettoyer de tout ce qui peut, que ce soit des tracteurs rouillés, que ce soit des cailloux, que ce soit des mauvaises herbes. Il faut nettoyer ce champ avant de semer si on veut avoir une bonne récolte. Et il faut faire la même chose avec notre esprit. Il faut le nettoyer, il faut le purifier avant de pouvoir commencer ce travail de développement de son esprit. Et de cette même façon, on va purifier tous ces karmas négatifs accumulés. Et ça, on le retrouve dans ces premières deux phrases, lorsque l'on dit « Je prends refuge dans les 3 joyaux ». Donc ça, c'est la partie qui concerne la confession, et je confesse chacun des actes négatifs non vertueux. C'est ce qui concerne la purification du karma négatif. Donc, lorsqu'on parle de purification, il va y avoir, il faut vraiment prononcer ces phrases afin que cette purification puisse être effective avec sincérité. Et à ce moment-là, c'est d'avoir recours aussi aux 4 forces. Tout d'abord, c'est la première des forces, c'est le fait de pouvoir se baser sur les 3 joyaux, de pouvoir prendre base sur ces 3 joyaux. Après, la deuxième des forces, c'est la force de la confession, la force du regret de toutes les actions passées non méritoires, et c'est le fait de reconnaître toutes ces mauvaises actions que l'on a pu commettre dans le passé. La troisième force, c'est la force d'opposition, et la quatrième, c'est cette force qui est contenue dans la promesse de ne pas recommencer à faire ces mauvaises actions. После того, как мы устранили все мешающее агротехнике, нужно подготовить поле, то есть должным образом его полить, удобрить, сделать его плодородным. С нашим умом то же самое. Нам необходимо наполнить его добром, добродетелями, положительными заслугами какими-то, то есть благой кармой. Здесь это выражено в 3-й строчке. Сорадовать добродетели скитальцев. Сорадование – это искренний восторг, который мы испытываем относительно тех добрых, благих дел, которые совершают другие существа, и мы в том числе. То есть можно радоваться своим поступкам, совершенным в прошлом. Ведь если бы мы их не совершали, мы не обрели бы данного человеческого тела. Опять же, сомнительно, конечно, что это точная мера, но тем не менее какое-то представление это дает. Павлонка говорил, что если радоваться существу, заслугам, добродетелям существа, которые ниже тебя по развитию, не значит, что оно хуже, просто ниже тебя по развитию. Это принесет тебе как бы заслугу в 2 раза больше, чем накопит он.
Если ты будешь А, вот. сорадоваться или радоваться заслугам добродетелям равному тебе, ты обретешь такие же. А если ты будешь радоваться тому, кто превосходит тебя в развитии, ты обретешь половину. Ну, половину не половину, но какую-то часть заслуг, например, его стишка Далай-ламы, это очень даже неплохо для нас. И вот если мы сорадуемся, восторгаемся, искренне радуемся тому, что другие существа, другие личности совершают какие-то заслуги, совершают какие-то добродетели, которые приносят им заслуги. Не мысль о том, что вот он там чего-то делает, наверное, это опять кого-то дурит. А искренняя радость от того, что он что-то совершает, как-то кто-то работает со своим умом, развивает его и так далее, все это приносит нам пользу. Et donc, on revient à notre labour, et c'est vrai qu'on avait la première chose à faire, on l'a faite, on a nettoyé le champ de tout ce qui nous gênait, et puis maintenant, il faut préparer la terre, il faut la rendre fertile avant de la semer. Et c'est pareil pour notre esprit, il faut préparer notre esprit, et notre esprit doit être empli de tout ce qui peut être positif, il doit être rempli de karma positif, et c'est là qu'on arrive à la réjouissance. Dans la phrase, je me réjouis, la troisième phrase, je me réjouis des mérites des transmigrants, et cette réjouissance, elle doit être sincère, elle doit être absolument sincère, et on peut à la fois se réjouir des actes positifs que l'on a commis, que l'on a fait dans le passé et qui nous ont permis d'avoir cette précieuse renaissance humaine aujourd'hui, tout comme on doit être sincère et on doit se réjouir sincèrement de toutes les actions positives qui peuvent être faites par d'autres êtres. Et par exemple, Pabonka disait que si des actions positives sont faites par des êtres dont le développement spirituel est inférieur, à ce moment-là, se réjouir des actions positives que font ces êtres, ça va nous apporter une accumulation de mérites qui sera le double de l'accumulation des mérites de cet être avec un développement inférieur. Si ce sont des êtres qui ont un développement spirituel égal au nôtre, donc se réjouir de leurs actions positives, ça va nous amener exactement la même chose. Et si on se réjouit des actions positives qui auront été faites par des êtres qui ont une envergure spirituelle supérieure à la nôtre, comme par exemple Sa Sainteté le Dalai Lama, eh bien, ça nous apportera peut-être la moitié ou une petite partie des mérites qu'ils accumulent, mais ça sera quand même significatif. Ce qui est important, c'est que cette réjouissance soit sincère et que l'on estime que les raisons pour lesquelles ces actions sont commises, elles sont vraies. Et c'est ainsi qu'on pourra développer notre esprit et que toutes ces mérites, ils nous profitent également. Et ce qui est important, c'est la sincérité avec laquelle on aborde cela. Следующая точка. Держусь умом Будда Бодхи. Это как вот, например, если мы выходим из дому, идем в булочную, а по дороге мы идем до светофора, ждем, пока он загорится зеленым. Может быть, встретим кого-то знакомого, поговорим с ним, может, остановимся, поглазеем на какие-нибудь цветы, на что-то интересное. Но мы все в уме своем, мы держимся цели, мы идем в булочную. Тем не менее, как бы мы там ни крутили, плутали, мы дойдем до булочной и мы вернемся домой. Также и здесь. Мы своей целью держим состояние Будды. Мы
держимся его. Мы по дороге, может быть, как-то отвлекаемся, но целью всех этих действий, эти действия, которые мы совершаем, это лишь по пути к тому, чтобы полностью устранить все свои недостатки и развить все свои положительные качества. Другими словами, это называется вдохновенная бодхичитта. Et donc, je me tiens par l'esprit au Bouddha et à la Bodhi. Donc ça, c'est la phrase suivante. Et ici, c'est cette idée que, par exemple, si on sort de chez soi pour aller à la boulangerie parce qu'il faut qu'on a acheté du pain. Donc en chemin, on peut s'arrêter parce qu'il va y avoir des feux rouges, on peut s'arrêter pour regarder des fleurs ou autre, mais dans notre esprit, on sait que le but, c'est d'aller à la boulangerie et d'acheter du pain. Ici, c'est la même chose. Quel est le but que l'on veut atteindre? On veut atteindre l'éveil ou la bouddhéité. Et puis, en chemin, il se peut que on fasse notre chemin, fasse des zigzags, mais le but est clairement établi. Et afin d'atteindre ce but, il faut que l'on se débarrasse de tous nos défauts et que l'on développe toutes les qualités possibles. Et en cela, on engendre là aussi la bodhicitta d'aspiration. Дальше, две строчки, это одна будет. Я до самого пробуждения обращаюсь к прибежищу в Будде, Дharме и Высшем Собрании. Это махаянское обращение к прибежищу первой драгоценности. Мы как бы полностью вверяемся этим трем драгоценностям. Как если бы была такая возможность, совершать какие-то настройки в нашем уме. И для этого нужно было бы как бы раскрыть грудь, и кто-то бы вот с отверткой к нам туда полез, а бы кому мы не будем доверять. Это штука серьезная, важная, и кто попал к нам с отверткой, не должен лезть. Опять же, если у нас какой-то, может быть, дорогой, ценный или еще какой-то аппарат, мы не будем давать его каждому встречному поперечному, почини мне его, как бы поправь его. Мы будем искать человека, который, там, скажем, авторизованный какой-то дилер. Ну, дилер это тот, кто продает, а не, ну вот который, ну да, тот, кто чинит, нужен мастер. А наш ум это гораздо более тонкие настройки. И кому-то мы, может быть, что-то доверяем, но не все. А здесь, когда мы говорим, что я до самого пробуждения обращаюсь к прибежищу в Будде, Дharме и Высшем Собрании, мы как бы полностью доверяем трем драгоценностям и открываем для них все наши возможности, всех наших настроек. То есть мы полностью доверяем, все, что они сделают, будет только лишь полезно для нас, для нашего развития. Даже если это может показаться нам вредным для нас. Donc la phrase suivante est « Jusqu'à l'éveil, je prends refuge dans le Bouddha, le Dharma et la communauté suprême ». Donc ça, c'est la prise de refuge et la promesse du Mahayana. C'est l'adresse du Mahayana. Et ici, il faut voir, on peut faire la comparaison suivante. Si on a quelque chose de précieux, je sais pas, une montre par exemple, on ne la donnera à réparer qu'à un réparateur qui sera
autorisé, dont on saura qu'il a la compétence de toucher à ce mécanisme extrêmement complexe. Et il en va de même pour notre esprit, c'est-à-dire que notre esprit, qui est beaucoup plus fin, on ne va pas permettre à n'importe qui d'aller le trafiquer. Par contre, en prenant ce refuge, ça signifie que l'on fait pleinement confiance. On fait confiance à 100% aux trois joyaux, et dans cette prise de refuge, pour ajuster ce mécanisme intérieur. Et on sait que tout ce qui sera fait pour nous améliorer, pour permettre le développement de notre esprit, même si parfois on peut avoir l'impression que de prime abord ce n'est pas dans cet intérêt. Ради достижения цели для себя и других, совершая порождение бодхичитты. То есть это развитие устремления к высшему совершенному пробуждению. А цель для себя – это достижение, так называется, достижение дхармакая. Это, собственно, состояние Будды. Но дхармакая не воспринимается существами. Другие существа, не Будды, не могут ни слышать, ни видеть, ни ощущать это дхармакая. И получается, что дхармакая как бы бесполезна для них напрямую. Для того, чтобы помогать, иметь возможность помогать другим существам, проявляется рупакая, тело формы. И уже в этих обликах Будда может проявляться для существ, и существа могут его воспринимать. Вот. И таким образом цель для себя – это дхармакая, цель для других – это рупакая. Устремление к достижению этих тел ради блага других существ – это порождение бодхичитты. Donc, les phrases suivantes. Afin d'atteindre ce but pour moi-même et pour les autres, j'engendre l'esprit d'éveil. Qu'est-ce que ça signifie ? Afin d'atteindre ce but pour moi-même, ici on parle d'atteindre le Dharmakaya qui est l'état de Bouddha. Simplement, le Dharmakaya, les êtres qui n'ont pas atteint la bouddhéité, ils ne peuvent pas le voir, ils ne peuvent pas le percevoir directement. Donc, le Dharmakaya ne peut pas être utile pour les êtres qui n'ont pas encore atteint cet état, puisqu'ils ne peuvent pas le voir directement. Et c'est pour cela que on veut atteindre ce but pour les autres. Et pour pouvoir être utile aux autres, à ce moment-là, le Bouddha apparaît sous la forme, sous l'apparence du Rupakaya, qui est le corps de la forme. Et à ce moment-là, il devient utile pour les autres êtres puisqu'ils peuvent le percevoir. Et j'engendre l'esprit d'éveil, donc c'est le fait d'engendrer la bodhicitta afin d'atteindre ces corps, le Dharmakaya et le Rupakaya, pour tous les autres êtres, pour soi-même et pour tous les autres êtres. Что же я буду делать после того, как разовью эту бодхичитту, могу ее породить? Я буду заботиться обо всех существах, то есть приму на себя груз заботы обо всех существах. И буду следовать великолепной практике бодхисаттвы. Буду следовать примеру бодхисаттв прошлого, буду поступать таким же образом. Благодаря этим действиям пусть как можно скорее я стану Буддой на благо всех скитальцев. Это уже последние 4, да? 3. Нет, 4 получается. Да. Ага.
Et maintenant, les 4 derniers vers, qui sont les suivants. Ayant engendré la conscience de l'insurpassable Bodhi, je prendrai soin de tous les êtres, et en suivant la merveilleuse pratique des bodhisattvas, que je devienne Bouddha pour le bien des transmigrants. Donc, ici, une fois qu'on a atteint, donc qu'est-ce qu'on va faire après? Eh bien, après, on veut prendre soin de tous les êtres et en suivant la pratique des bodhisattvas du présent et du passé, on tend à devenir Bouddha pour le bien des transmigrants. На этом пока остановимся. До следующего раза. Donc nous allons nous arrêter là jusqu'à la prochaine fois. На следующую субботу? Ну да, Donc. следующую субботу это будет. Et on reprend samedi, on continue samedi prochain. Это какая будет тема на следующую субботу? А? Тема какая будет? Продолжение. Продолжение этих обеих. Там еще много адов осталось. Donc on continuera, puisque la description des nombreux enfers qu'il nous reste, Ну, еще пока не имею 8 штук. il y en a au moins 8. Холодных. Il y a les 8 enfers froids. А здесь по этому тексту у нас будет 4 безмерных чувства, которые нужно развить. Et en ce qui concerne la bodhicitta et la prise de refuge, nous aborderons les 4 incommensurables qu'il convient de développer. В интернете же вопросов нет? Apparemment, il n'y a pas de questions.